Илон, здравствуйте! Да. I see there's a bit of a delay from when I speak to when it comes on, so there may be a little bit of latency when speaking. So shall I answer the question then with respect to what I think the next 50 years will be? I will do that. 50 years is hard to predict. Sure. Safe to say that 50 years from now will not be what we think it will be. But there are fundamental seismic shifts in technology, in artificial intelligence, space travel, brain-computer interfaces, synthetic RNA and DNA. Yeah, those are the big ones. Большое спасибо за... Илон, большое спасибо, что вы сегодня присутствуете здесь с нами. И так как мне представилась возможность помогать в общении с нашими ребятами сегодня, я бы очень хотела задать свой вопрос. Я думаю, всем было бы интересно узнать. Вы очень часто упоминаете в своих интервью о том, что при приеме на работу к вам не обязателен сертификат об окончании университета. Однако ваши компании работают с наукоемкими технологиями. Нет ли здесь противоречия? Well, I mean, when hiring, I really just ask people to tell me the story of their career or their life, and why they chose to go from one thing to the next, and to tell me about some of the most difficult problems they solved, and in detail how they solved them. Whoever really solved the problem, they know the details, and whoever didn't really solve the problem, they don't know the details. So. Find a very good filter. Большое спасибо за ответ. Вы очень часто также упоминаете, что в некотором случае ориентиром для вас является Сергей Павлович Королёв. Поэтому следующий вопрос приходит к нам из города Самары, из университета имени Сергея Павловича Королёва. Самара, вам слово. Daniil Gavrilov. Yeah, he was great. Do you hear me, Ilan? I can, yeah, I think so. That's great. Also, we are members of Space Construct Bureau Rocket Lab, and we design and launch rockets in Russia and France in Sea Space Forum every year. And our question. Ilan. Do you know any student teams from the U.S. universities who are designing experimental rockets? And do you support them? Many student rocket programs going on throughout the world. And in fact, there has been a proliferation of new rocket company startups. It is, I think, relatively easy to get to space, but hard to get to orbit. I certainly have great respect for anyone that could get to orbit. That is a very difficult thing. We do recruit, like I said, when we're looking for people at SpaceX, we look for evidence of exceptional ability. This is not necessarily getting greater, it's literally just bullet points of like evidence of exceptional ability. Frankly, I don't care if somebody went to college or not. You take somebody like John Carmack, you know, he didn't go to college, but he's a great engineer. He built a rocket that went 3 kilometers, I believe, and also he did obviously Quim and Oculus and a bunch of other things. Спасибо за ответ. Следующий вопрос у нас из зала. Ребят, поднимайте руки. Угу.
Я вижу на втором ряду молодой человек. Добрый день, Дединов Данил. У меня есть к вам несколько вопросов. Первый. Есть ли у вас планы на полеты за пределы Солнечной системы? А также, как вы считаете, есть ли будущее водородных автомобилей и не вытеснят ли они с рынка электромобили? Спасибо. Возьми, пожалуйста. Well, I think it's very important that we, you know, before going beyond the solar system, we need to be able to go to the moon and to Mars to establish a self-sustaining base on the moon and on Mars. This is the critical next step. Once we have interplanetary civilization, then we would then move on to civilization. But if we cannot at least be interplanetary, we have no hope of interstellar. I think this is important for the future of civilization, that we become a multi-planet civilization. And we should not count on civilization that we should not count on the arc of technology continuing to rise. I'm optimistic about the future, but history is that civilizations do not rise continuously. They rise, they reach some apex, and then they fall. And at some point, we will be in that boat. Before that happens, we need to make life multiplanetary. So, you know, this is the first time in the 4.5 billion year old history of Earth that it's possible to extend life on Earth, and I think we should take advantage of that window while it is open. And we need to act quickly. For transport, all transport will obviously be electric, with the ironic exception of rockets, because there's no way around Newton's third law. You need to expel mass. So, but ships, boats, cars, aircraft, everything will be electric. Следующий вопрос пришел к нам из эфира из социальной сети ВКонтакте. Илон, вы инвестируете в зеленую энергетику. Зачем? Вы в нее просто верите, или это так модно? I think we will look back on internal combustion engine cars as in the same way that we look back on steam engines. So it is not electric cars that will be seen as a fashion. It will be internal combustion cars in the future will be seen as an anachronistic, or, you know, a quaint thing, like a steam engine. That's how combustion engine cars will be viewed in the future. Cars will be self-driving. I'm more sensitive of this. This is not a question mark. I do not consider this to be even a question, a matter of debate at this point. It is happening. And it's happening fast. Planes will be the last to go electric because planes have the energy самолетов в последнюю очередь. The energy density of the battery in a plane has to be in order to overcome gravitational potential energy. Cars, boats, нужно также развивать машины, корабли, и все это будет электрическим. And also the infrastructure will this energy infrastructure will shift to solar and wind with battery storage. Меняться мы будем использовать больше солнечной что мы будем приближать этот день. Отлично. Следующий вопрос задают студенты наших вузов российских. Привет, Илон. Меня зовут Кирилл. У меня есть YouTube-канал под названием Warpass. Возможно, ты где-то меня видел. Я самый главный твой фанат в Российской Федерации. У меня есть Tesla Model X, у меня есть Tesla Model 3.
И я бы хотел узнать, когда у тебя будет презентация, я готов был бы встать в первых рядах и кричать «Россия». Когда-то это сработало, когда кричали «Казахстан». Ты помнишь, я думаю, этот момент, да? И вот у меня есть очень большой вопрос. У тебя много последователей в России. И опять же повторюсь, я один из самых больших твоих фанатов. Я знаю очень много о тебе. И подскажи, пожалуйста, скажи, когда появится Тесла в России? Похлопаем! I mean, like a Tesla service center? Mm-hmm. Well, thank you for your support. Спасибо за вашу поддержку. I think we're close to establishing a Tesla presence in Russia, and I think that would be great. Yeah, следующий вопрос у нас опять из онлайн-трансляции. Илон, вы размещаете свое производство в Китае? Well, and I noticed my face is like extremely red on the screen. Мое лицо выглядит таким красным на экране, это забавно. Yes, we have a... It's a significant factory in Shanghai. We have one just outside of Berlin that we're building, one in Texas, Nevada, California. And over time, we will look to have factories in other parts of the world, potentially Russia. Отлично. Следующий вопрос у нас опять из зала. Девушка на последних рядах. Я вас вижу. Да, это вы. Подойдите к ней, пожалуйста, с микрофоном. Hi, Elon. I have a question. На русском или на английском? Как хочешь. You mentioned Interstellar, and I was interested to what scientific cinematic myth you think is going to be true soon, like travel in time or Interstellar thing, what we see and what you think is going to be true soon. Well, like I said, we really need to get the ability to travel within our solar system. We need to get that right, which we can do with current physics. So currently known physics with simply advancing rocketry, we can make a fully and rapidly reusable rocket that can do orbital refilling, and this is capable of extending life throughout the solar system. To go to other solar systems, this is a very difficult problem. Because the closest solar system is 4 light years away, sort of Alpha Centauri, or Proxima Centauri. That is, with known physics, the current most efficient way to do that would be with antimatter drive, antimatter contained in a essentially magnetically confined antimatter, and you collapse matter against antimatter, that gives you the possible mass fraction, and then you get to maybe 10 or 20% the speed of light, можно будет выбраться за пределы Солнечной системы. Но я думаю, что это очень важно. Когда у нас будет город на Марсе, и как у нас это получится заселить, то тогда будет большое давление доказать эту технологию и дальше пройти за пределы Солнечной системы. Interplanetary travel in order to then make the next giant leap, which is interstellar travel. Будет большой прыжок вперед. Это программа Interstellar.
Супер. Следующий вопрос приходит к нам из Российского университета. Какой бы совет вы дали себе в 20 лет, если бы у вас была машина времени? I mean, if I had a time machine. Если бы у меня была машина времени, ох. Well, I think it is important to read важно, на самом деле, считывать широко, читать много, не только документальные книги, но также художественные. Если вы интересуетесь технологией, я считаю, очень много фантастики, научной фантастики, потому что вот эти странные истории научной фантастики, потрясающие события, которые там описаны, они повышают наш потенциал. И я думаю, что важно вот такое легкое чтение и документально, и художественно. Если вы хотите развивать инновации, то важно понять множественные научные сферы и интегрировать эти знания, переносить что-то из одного знания, и тогда получается что-то третье, чего не существовало раньше. И, может быть, например, слишком много специализации для очень узких дисциплин. И тогда люди в этих дисциплинах могут не понимать, что именно нужно предпринять, потому что они слишком узкие специалисты. И мне кажется, что нужно изучать разные сферы знаний и потом комбинировать вот эти знания из разных дисциплин. И вот тогда получается что-то действительно новое. Меня зовут Алена, моя фамилия Рогозина, телеканал «Россия», программа «Вести». Илон, вас считают гением современности, у вас разнообразные интересы, машины, космос, кинематография. Скажите, пожалуйста, почему вы сегодня участвуете в этом марафоне? Что вас привлекло? Может быть, наши талантливые дети? Yeah, I mean, I think there's a lot of talent and energy in Russia, and I think there should be more, you know, dialogue and communication between Russia and the United States. Mr. Peskov asked me if I could do this, and yeah, sure, I'm happy to do it. I think it would be better, great to have more communications between the United States and Russia. I think it has just a very Я считаю, что Россия очень творческая в технологии, Россия в сфере технологии. Я очень восхищаюсь российскими достижениями. I guess greater Soviet Union as well, achievements Советского Союза в ракетных науках. Это очень впечатляет. Yeah, hopefully that energy continues into the future, and I would just like to strongly encourage people to strive to make better than the past and to be optimistic about the future. In fact, I'd say a good rule of thumb is that it is better to be optimistic and wrong than pessimistic and right. Следующий вопрос приходит к нам с нашей онлайн-трансляции. Илон, ваше мнение о будущем Международной космической станции? Продлевать международную или каждая страна создает свою? Well, I think the space station, я думаю, что космическая станция... has an important function, что у нее есть важная функция. Я думаю, что очень важно сотрудничество в космосе. Но нужно при этом не застревать на каких-то вопросах в астронавтике. Мне кажется, нам нужно пойти за пределы вот этого вопроса. Следующий логический шаг — это для того, чтобы у нас была база на Луне,
Для того, чтобы мы построили со временем город на Марсе, и чтобы изначально была база на Марсе. I believe it was, if I'm quoting Циолковский, a great Russian, цитату из Циолковского, великого русского ученого, fathers который один из отец engineering. Земля — это колыбель человечества, но мы не можем все время оставаться в колыбели. А теперь вопрос от меня. Как вы думаете, как будет выглядеть город на Марсе? Well, I mean, Mars is a bit of a fixer-upper of a planet. I think we will need to stay in pressurized glass dome. Еще дальше. А пока такая небольшая заминка, я бы очень хотела передать привет из города Калуги, откуда я. Город Калуга — это тот город, где жил и работал Константин Эдуардович Циолковский. Привет! Well, that's great. Yeah, he was amazing. Это потрясающе. Он был удивительным человеком. И он подлинно был одним из величайших гениев. И у нас есть конференционные залы, которые названы в честь великих космонавтов и исследователей космоса, космических инженеров. И одна из самых больших как раз названа в честь Циолковского, а другая в честь Королева. Здравствуйте, Илон Маск, РГУ имени Косыгина, Амирали Кашгулов, я из Казахстана. Вот, хотелось бы задать такой вопрос. В чем вы видите дальнейшее развитие разума человека, интеллекта, и насколько в этом может помочь искусственный интеллект? Допустим, какие-либо программы, которые бы вели человека, ну, по жизни, так скажем, для развития его собственного интеллекта, ну, для достигания лучших результатов? Sure. Конечно. Well, I mean, artificial intelligence is искусственный интеллект. It's certainly going to, over time, alleviate. Он со временем должен убрать многие задачи, которые сейчас являются скучными или опасными для человека. Как я говорил раньше, это, например, будет нормально, что машины будут управляться сами без помощи человека. Или, например, не будет операторов лифтов, будут специальные переключатели для того, чтобы лифты двигались. И сейчас это уже становится нормальным для лифтов, и будет также для машин. Так что вот это вождение, оно будет организовано по-другому, и будут гуманоидные роботы. И, очевидно, искусственный интеллект — это обоюдоострый меч. Нужно убедиться, чтобы мы хорошо сосуществовали позитивно с искусственным интеллектом. У меня есть маленькая компания Neuralink. Она нацелена на то, чтобы улучшать человеческие машины и базисы. И мы уже сейчас находимся в этом веке технологий. В каком-то смысле у нас уже три уровня интеллекта. Это наши инстинкты, наша головная кора. Также у нас есть третичный слой мозга. И это как компьютерное расширение, да, когда мы взаимодействуем с телефоном, с ноутбуком. Так что в каком-то смысле мы уже вошли в этот век работы с данными, есть взаимодействие между корой головного мозга и это такое кремниевое расширение, можно так сказать. И, конечно, это развивается медленно. Что Neuralink
будет помогать как раз развить интерфейс между корой головного мозга и искусственным интеллектом. Это вообще довольно эзотерические вещи. Neuralink помогает также в случаях, когда люди пережили аварии, когда, например, у них поврежден спинной мозг, и так, чтобы они могли использовать искусственные конечности и так далее. И в этом случае, если ущерб был нанесен мозгу, чтобы можно было это компенсировать и справиться с этой проблемой, но на уровне вида, что такое как Neuralink, оно помогает улучшить человеческую связь с искусственным интеллектом. Я думаю, это важно, чтобы мы привлекали внимание, например, как вид, чтобы мы посмотрели на то, какое будет будущее сознания человеческих существ, и это будущее сознания, и нам нужно принимать такие действия, в которых мы сохраним и расширим сознание в будущем. Насколько мы знаем, единственная жизнь, которая существует, может быть, есть другая жизнь, но мы пока не видели ее признаков. Так что можно думать о человечестве, что это как маленькая свеча, которая мерцает пламя в темноте, и нам нужно сражаться очень мощно для того, чтобы расширять границы сознания и сделать так, чтобы эта свеча сознания не погасла. Следующий вопрос задают зрители нашей онлайн-трансляции. Чем отличается ваша ракета от ракеты Королёва? Большая разница — это то, что мы сфокусированы на восполняемой энергии. Возобновляемой энергии. И когда мы думаем о том, как трудно сделать дизайн ракеты, сконструировать ее, запустить, и как трагично, что ракеты потом просто не используются, и вот эти ступени, они разбиваются. Фундаментальный прорыв, который нам большого размера ракеты. Вот они как раз и будут уже полностью переиспользуемыми. И кроме того, они будут самоуправляемыми и при этом самодозаправляющимися. Мы сможем таким образом заправлять их в космосе или в каком-то другом месте. И это, кстати, тоже очень важное условие для ракетостроения на данный момент. Вот это самые важные отличия, которые существуют. Во-первых, возобновляемость, во-вторых, переиспользуемость и возможность дозаправки. Поэтому надеюсь, что в будущем у нас будет уже полная возможность переиспользовать все части ракеты. Вот это и есть основополагающее отличие на данный момент. Похлопаем! Следующие вопросы у нас идут из регионов. Ребята из университетов, вы нас слышите? Вы нас видите? Мы? Супер! Илон, все очень рады видеть вас. Вопрос следующий приходит нам из Уральского университета. The Department of Political Science, and I would like to ask a question. If you had the opportunity to meet Yuri Gagarin, what would you say to him? Thank you. I haven't really thought about that. Ой. I guess I'd ask, what was it like? А я об этом не думал. Ну, наверное, скажу, ух ты. Being the first human in orbit. Он ведь первый человек, который вышел на орбиту. Такой удивительный опыт. Это ведь просто удивительно. Очень храбрый человек. На это еще нужно решиться. Ух ты, даже не знаю. Я бы спросила, почему. Я бы просто его спросила, почему. Вообще не поняла. Thank you.
Отлично. Ребята, у вас есть еще вопросы? Университеты? Отлично. Сибирский федеральный университет. Вам слово. Hi, Elon. I'm Nikolai, Siberian Federal University. And I want to ask you, in several interviews, you have commented on modern education systems. You characterize school education as mostly outdated, not engaging, and not taking into account the individual interests of students. And you made a couple of suggestions, for example, to make a learning process in school as close to a video game as possible and make it adaptable. And as it was mentioned previously, in regard to higher education, you said that a diploma and a degree are often unnecessary, as they are not always indicative of someone's ability. So how do you think, is it possible to improve something within the system of higher education to change the situation, to make it necessary by its essence and not by its label or diploma? Or does it need to be a complete overhaul? Maybe nothing should be changed at all. Well, I think generally education, the problem is like мне кажется, что в целом, во всем, что касается образования, очень важно, что те, кто нас учат, должны нам объяснять, зачем они нас этому учат, зачем нам это преподают. Давайте представим себе, что мозг постоянно оценивает важность получаемой информации. Запоминать ее или нет. Так вот, как только мозг оценивает важность информации, он решает, забыть или оставить. Поэтому нам нужно понимать, зачем мы учим те или иные вещи, и вообще нужно ли нам это. И иногда мы понимаем, что никакого смысла в этом изучении нет. Для нас самое важное здесь — иметь цель и понимать, зачем нам это нужно. Что касается способов образование, обучение. Мы должны договориться о том, что проблема действительно есть. Нужно, во-первых, ее признать, а потом найти инструменты для исправления этой проблемы. Ну, например, вы сейчас разбираете двигатель внутреннего сгорания, и вы задаете себе вопрос, так, какие части я разбираю, зачем, какие из них верну обратно, что вытаскиваю, что оставляю, и какие инструменты вам нужны для того, чтобы этот двигатель забрать. Это очень интересно, потому что таким образом вы оцениваете разные части двигателя и инструменты. А часто как происходит? Вот у вас, например, в университете идет курс, например, по отверткам. Там курс по отверткам, а вы сидите и думаете, ну и зачем мне эти отвертки? Давайте попытаемся разобраться в основной проблеме. Зачем нужна эта отвертка? И какие инструменты нам нужны для того, чтобы решать те или иные проблемы? Как только вы поймете, зачем вам эти знания, учиться станет интереснее. И, кстати, мы живем сейчас в очень странные времена. Вот раньше, например, вы хотели что-то узнать. Вам приходилось идти учиться в университет. Нужно было покупать какие-то дорогие курсы, обучающие. А сейчас так много отличных курсов расположены онлайн, и они бесплатные. Поэтому знания больше не являются ограниченными. Вы можете все, что угодно, сами узнать из интернета. Да. Но что здесь самое сложное? Что бы такого полезного сделать для образования? А в принципе, быть полезным в мире в целом сложно. Это самая сложная задача. Быть нужным, быть полезным. Очень сложно. Спасибо за ответ. Следующий вопрос. Я видела, Санкт-Петербург очень хотел задать свой вопрос. Ребята, я напоминаю, что вопросы нужно задавать на русском языке, потому что Илон нас слышит. Илону переводят на английский. Just a few words to Elon Musk. Hello, Mr. Musk. St. Petersburg Polytechnic University is calling, and the question in Russian. Здравствуйте, мистер Маск. Так, звучит отлично. Меня зовут Булат Баишев. И такой вопрос. В своем интервью вы упоминали, что вы пришелец из будущего. И как вы можете доказать этот факт? Yeah.
Well, isn't it obvious? А что, это не очевидно? Yeah, I don't know. I joke around a lot. Ну, знаете, я шучу, пошучиваю. Yeah, sometimes people say it, like, are you an alien? I'm like, yeah. Вот мне когда говорят, а вы инопланетянин? Ну, конечно, инопланетянин. Само собой разумеется. Where do you think I got all this technology? Видите, я же работаю с технологиями, поэтому. Yeah. Anyway. Ну и. Is there a question I can be helpful? Я не знаю, ответил на ваш вопрос или нет. Предсказание. Ну да, спасибо большое. Отлично. Похлопаем такому интересному вопросу. Следующий вопрос у нас идет из зала. Я вижу, девочка на первом ряду очень хочет ответить, очень хочет спросить. Здравствуйте, Илон. Меня зовут Мария. Я учусь на теолога. И мне было бы интересно, стоял ли перед вами когда-нибудь извечный вопрос о соотношении веры и знания? И если да, какой ответ вы себе давали? И, может быть, вы верите в Бога? Хочу знать. Спасибо за ваши открытия научные, в том числе. Well, you know, I would say I'm not religious in maybe the traditional sense. Я бы сказала, что в целом, в традиционном смысле слова, я не религиозен. From a scientific school of thought, but, потому что принадлежу к научной школе мысли. I do wonder, you know, where did, но при всем этом мне так интересно, from? Откуда like, же мы все взялись? What's the meaning of life? How did we get to be что here? Такое жизнь? Как мы сюда what попали? Are even the right questions to ask? Да и вообще, какие and, нужно задавать вопросы, and so, чтобы что-то понять? I would say that my underlying philosophy я бы сказал, что во взрослой жизни философия у меня следующая, что нужно расширять объем сознания, чтобы задавать правильные вопросы. Answer, правильные вопросы, на которые можно получить ответ от Вселенной. Спасибо. Илон, вы просто не представляете, какие у нас ребята активные. Здесь столько рук, все очень хотят с вами пообщаться. Но, к сожалению, у нас уже заканчивается время. Поэтому еще один вопрос из зала. Sure. It's great to see. It's, конечно. Как приятно это видеть. А мне, наоборот, хотелось бы поддержать ваш энтузиазм и энергию. Правильно. Оставайтесь оптимистично настроенными на будущее. Боритесь за это хорошее, прекрасное будущее. Всегда боритесь за оптимизм, за лучшее будущее. Направляйте энергию на это. Очень рад все это видеть. Такие замечательные вопросы, столько энергии из России. Прекрасно. Фонарик с последних рядов. Окей. Так-так. Well, first of all, I want to thank you, Mr. Musk. It's very great to have you there, and you know, we love you there in Russia, we really do. I really appreciate all the support. Очень ценю то, как меня сейчас поддерживают. You guys seem like you've got great motivations, like, кажется, что у вас просто удивительная мотивация. I like the energy is very